Всем привет! Давно не виделись, не слышались. Есть мой чарч. В голове давно поселилась идея вместо пилы установить пилкодержатель для пилок Philips от Лобзика. Заказал. Пилкодержатель полностью титановый. Вот она внутряночка. Исполнение вроде бы неплохое. Единственный минус, ну даже не минус, это индивидуальная подгонка замка под лайнер. То, что нужно будет сделать. Посмотрел видосики, что к чему. Вот сюда оно должно встать. Вот эту шайбочку придется убрать, дабы компенсировать толщину. Потому что толщина разная. Пилка тоньше, чем держатель. Поехали дальше. Итак, дабы разобрать все это дело, были куплены два таких вот торкса. Не захотел ломать центральные пины. Многие советуют так сделать. Почему два? Ну, потому что винт без лыски. Угу. Нормально, пошло от руки. То же самое. Ну что, вот оно первое разочарование. На это таки не шайба. Это такое литье, ребята. Сейчас будем думать, что делать. Загонял за штангелем в мастерскую. Итак, делаем вот так и меряем по плоскости. Плоскость там ровная. Что у нас получается? 4,25, если прям быть точным. 4,25. Прилаживаем все это дело. Пять и 5. 5,5. Что получается? 4,25, да? И 5,5. Еще раз. Я уже забыл, простите меня. Да. 4,25. 5,5 минус 4,25. 1,25. То есть отсюда надо будет убрать больше 1 миллиметра. И как это сделать ровно, пока непонятно. Итак, расчеты. Кому не интересно, мотайте сразу. Потому что я
не был готов к такому, так как все, кто разбирали свои чарджи, у них здесь стояла шайба. Они ее отбрасывали, и все прекрасно получалось. Итак, плашка-пила. Вот толщина плашки, вот пилы. Общая 4,25. Плашка плюс державочка. Это мы вычеркиваем. Это я ошибся. 5,4. То есть разница получается 0,85. Нам нужно освободить 0,85, чтобы без перекоса стала вот эта державка с этой пластинкой. Некоторые эту пластинку не ставят, потому что не хватает толщины. В общем, я тоже посмотрю. Но по идее должно стать плюс-минус. У плашки в тонком месте, вот здесь, толщина 1,7, общая 2,4. Разница 0,7. Освободить надо 0,85. В принципе, думаю, плюс-минус должно получиться. Не хотелось бы, конечно, пилить раму. Ну, не раму, а накладку. Ну, а что делать? Погнали. Итак, первая примерка. Путем нехитрых манипуляций сточил почти до основания этот выступ. Ну, что могу сказать? Буду ставить без вот этой вот пластинки фиксирующей, которая поджимает пилку. Многие так делают, потому что она по толщине сюда не влазит. Вот такая щель получается. Ну, в принципе, щели есть и с завода. Теперь нужно будет регулировать замок. Это сейчас тоже надфилек. И снимать углы. Смотреть, как получится, чтобы он закрывался. Ну что, примерка номер 2. Сошлифовал по максимуму. За подлицо с плашкой не дошел. Ну там вообще десятка, наверное. Видите, теперь какая проблема появилась? Немного упирается. Надо пальцем поправлять. Из-за того, что лайнер давит. Шайбу эту 100% ставить не буду. Я попробовал. Короче, очень сильно торчит. Накладка тогда. Сейчас вот она, видите, идеально стоит. Разбираю в третий раз и подгоняю под замочек. То есть надо будет сейчас убрать под углом, под небольшим, чтобы лайнер-лок защелкивался. Ну что, подгонка номер 3, по-моему, уже, да. Подогнал замочек. Рама стоит. Более-менее, в принципе, как и по заводу. Ну, это еще ничего не смазывал, ничего не делал. Так, ну и. Все тугое такое, конечно, блин. Жуть. Угу. Есть небольшой люфтец. Но я думаю, вот эта пружинка ни хрена бы там не сыграла. В раму, кто не знал, естественно, не прячется.
В принципе, не проблема сейчас пойти на гринвике ее спустить. Но тогда рабочая поверхность останется вот такая. Ну, как-то так. Как-то так. Сейчас финально соберу и тогда что покажу, что к чему. Итак, собрал, фиксатором мазнул, нижние винты нормально, а верхний добавил, короче, красного фиксатора, там тоже был по стандарту красный, по заводу. Что имеем в сухом остатке? Ну, все, конечно, так, туговастенько. Туговастенько по той причине, что вот здесь тоже подтирает. Подтирает почему? Потому что здесь зашлифован выступ. Если бы отмотать время назад, то я, скорее всего, брал бы пилкодержатель вместо основного клинка. Потому что основной клин у меня есть, да, на кармане. Ну, в общем. Да и вообще, я не знаю, заморачивался я бы с этим всем. Непонятно. Но функционал однозначно расширен. Открывать. Если, естественно, если у нас вот так, то открыть не получится, потому что лайнер подпирает и саму пружинку эту. Прикольно, интересно, функционала добавила 100 пудов, потому что, ну, как бы режущие, да, кромки немного длиннее. Не сильно, но немного. Но зато теперь можно ставить по металлу, допилить, все что угодно. Не бояться сломать, затупить. В общем, выводы неоднозначные, как для себя. Но, наверное, все-таки плюсов больше, чем минусов. Да, видите, вот прям туго-туго все. А, это я идиот. В общем, как-то так. Спасибо.